Всем привет, с вами Дожик, и сегодня мы будем играть в игру Мучил. В связи с сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать. Нажимаем. Реклама вонючая. Погнали. Так, мы тут спавнились. Сразу ищем. Ага. Почемучка, окей. Пошли вперед. Ну что, нормально. Сделаю вид, что ничего не произошло. Ключ от как раз таки от этого вот дома. Зачем я этого присел? Потому что есть такой лайфхак. Если мы сюда присядем, то... Видите? Он идет к нам. Такой вот мини-лайфхак. Привет. Так, погоди. Злой снеговик, доктор. Что-то здесь не так. Действительно, что же здесь не так? Вроде все на месте. Ну, вроде все на месте, да? Вроде бы все так. Так, пытаемся открыть. Ладно, сейчас он идет и откроем. Да, кстати, тут есть такой кирпичик, который выделяется. Тут путь к спасению лежит в метре от будущего. Это, если что, вот сюда. И вот тут как раз таки будет костюм доктора. Ну, так как сегодня мы проходим на секретную концовку, я вам покажу, где как раз таки будет... Где как раз таки и будет... Ну, собственно, как пройти вот это вот. Как получить маску. Ну, точнее, костюм доктора. Так, 259. Окей, погнали. Так, 259. Так. 259. Тут кусочки. Включим свет. Кусочки у нас для чего? Правильно. Для этого. Так, идем. Берем мотылу. Забираем гаечный ключ. Закрываем дверь. Выключаем. Ставим идем. Так. Ну что, вроде ничего мы не делали. Так, используем лайфхак. Ждем. Так. Ну вот, он снова идет к нам. В общем, пользуйтесь этим лайфхаком. Вот такой вот лайфхак, пользуйтесь. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Так. По сути, дальше нам нужно будет для той решетки. Под решеткой, скорее всего, будет ключ для вот этого, собственно, здания. Да. Гаечный ключ. А нет, тут маска. Сейчас маска, это нужна маска, сейчас покажу. Идем сюда. Идем вот этому вот. Так. Оп. А вот и ключик, который нам нужен. Так, окей. Оп. И идем. Какого черта ты лаешь? Там ключ
ключик. Из шкафчика выпал ключик. А тут у нас розетка для топора. Хорошо, идем. И да, используем лайфхак, естественно. Так. Угу. Нет? Нет, смотри. Этот раз он уже сумка. Так, А, не так вот. погоди-ка. Ну там у нас все закрыто, поэтому все хорошо. Ну, вроде все на месте. Сейчас он уходит. Ой, блин. Отлично. Держи лака. Оп. Так. Угу. Обычно. Беру так штучку. Уходим. Выключаем здесь свет. Так, топор нам еще понадобится. Так что не выкидываем. Если бы можно было выкидывать. Конечно. Все, идем. Так, видео идет? Да, видео идет. Это хорошо. А если бы видео до сих пор было бы на паузе, это был бы эпик фейл. Так. Он пришел. Так, погоди-ка. Он смотрит, но так Что-то как у нас здесь все не так. закрыто, он ничего не досмотрит, ничего не видит. Вроде все на месте. Ну, в принципе, как я и сказал. Ручка нам нужна для отключения сигнализации. Так, сейчас он идет. Так, он уходит. Он уходит, отлично. Теперь уходим. Вот и все. Путь свободен. Тут у нас Отличное место, чтобы спрятаться. ручка для ящика. Также берем стул. Он нам тоже пригодится. Сначала давайте сделаем со стула. Опа. Опа. Давайте еще возьмем кассету. Я мой инвентарь полный. Ладно, пофиг. Так, возвращаем стул на место. Идем, вкручиваем. Да, блин. Лампочку, короче. Все, пока что отсюда можно уйти. Сейчас нам нужно пойти разбираться с ящиком. Угу. Вот у нас стопор. Ну что? Так. Тут у нас будет рукоятка от этого колодца. Металлическая рукоятка, то есть. Свет выключаем, проходим. Закрываем дверь, выключаем свет. Устанавливаем рукоятку. Можно вставить веревочку. Думаю, вряд ли этот наверх заметит поднятую веревку. Включаем свет. Кассету можно ставить вот сюда. Я тут подумал, что было бы очень круто сделать семью про Ничего. Что за шум? Сюжет игры строится так, что кучу различных шумов. Так, надеюсь, не будет скринера типа, ну, по типу, кто включил радио, кто взял кассету. Но, надеюсь, не будет по этому типу таких вот штучек, дрючек. Да.
Да, это вряд ли будет, потому что он к нам идет. А у нас ничего нету, да? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Так, он уходит. Мы идем в колодку. Да нет, куда обратно? Так, устанавливаем магнитик, опускаем. Это почти конец. Блин, поднимаем. Вот у нас ключик. Ключик у нас от чемодана на чердаке. Ну, вот веревка. Да, кстати, можно свет на концовку прохода. Так, вот. Вот отвертка. Мы идем. Откручиваем вот эти вот штуки, переключаем. Можно оставить. Теперь идем. Моя нога! Лайкой нашей. И прячемся. Да, веревка у нас есть. Все у нас есть. Поэтому все у нас нормально. Да. Вот он сейчас пойдет. А ну заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Вот и я просто. Ты гад! О, вон он стоит. Решил поиграть в прятки! Да, хорошо. Давай. Ходим. А ну живо открывай дверь! Скорее закрой дверь на засов, пока он не пришел. Сразу вызывай. Тут на засов. Вот. Пошли. Бежим скорее! Это будет костюм доктора. Нашему новичку. Так что помните. Только ту дверь выбью, мам. А ну живо открывай дверь! Я теперь дверь буду храниться сейчас. Хотя почему доктор не так хранится? Да. Видимо, старик эту стену, эту пробоину-то не заделал после этого. После Алана. Первой главы. Угу. Ну, справился. Да. Очень все легко и просто. Труда вот это пройти не составит. Так что, в принципе, это может пройти каждый, это очень легко. Вообще легчайше. Так, давай быстрее. Оп. Тут замочек. Открыть нельзя. Ну ладно. Даже что такое быстро? Ладно. Вот мы и прошли. В общем, на этом все. Всем пока.